Здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья! Добро пожаловать в студию канала Радонеж. Вы знаете, у нас сегодня довольно необычный эфир, и я объявляю его с огромным удовольствием, потому что, как правило, в этой студии мы собираемся для того, чтобы обсуждать какие-то юридические проблемы, уголовные дела. Но сегодня мы говорим, к величайшей моей радости, не о взяточестве, не о коррупции, не о судейском и полицейском беспределе. Сегодня мы с вами поговорим о музыке, о кино, о хороших, добрых вещах, о Париже, об осени, потому что у нас очень необычные гости, я с удовольствием их представляю. Ну, во-первых, ladies first, женщины первая. Елена Соколова, актриса театра и кино. Лена, спасибо большое, что вы к нам сегодня пришли. И также наш гость из Франции, Гийом Рад, певец, композитор, посол русского языка. Bonjour. Bonjour, добрый день. К сожалению, мой французский чрезвычайно беден, если не сказать больше. Поэтому Елена поможет нам сегодня общаться с Гийомом. Гийом немножко понимает. Do you speak Russian? Чуть-чуть. О, замечательно, замечательно. У нас такой добрый эфир сегодня, можно даже сказать домашний. Гийом, first of all, I want to thank you very much. Я хочу поблагодарить Гийома for being here in our studio. Thank you to you. Thank you. It's great honor for us. Это большая честь для нас, что вы к нам приехали. Thank you very much. Thank you. Лена, скажите, пожалуйста, как давно вы из Парижа, как давно Гийом приехал из Парижа и с какой целью? Ну, из Парижа приехал Гийом. Так. Я была здесь, в Москве, правда. А вы встретили здесь его? Мы встретили его здесь, да, конечно. Вот. С какой целью? Мы в это воскресенье выступаем в Кремлевском дворце съездов. Мы выступаем в концерте «Хиты 20 века» и будем с Гийомом петь замечательную, вечную песню, которая называется «Вечная любовь». Песня Шарля Азнавура. Потрясающая. Можете сейчас вот чуть-чуть хотя бы напеть для наших зрителей, чтобы мы вспомнили? Гийом, now could you sing just a bit of the song Charles Aznavour, which you will be sing in Kremlin Palace? You have to come and hear me Yes, sing of on course. Sunday. Гийом говорит, я попросил его напеть эту песню. It's a surprise. Он сказал, что я должен прийти. Я приду, безусловно. Это сюрприз. Окей, хорошо. Вы знаете, вообще то, что касается Франции, французской культуры, я считаю, что цивилизация, наша человеческая цивилизация, конечно же, невозможна без влияния французской культуры, современной культуры, культуры 19 века. Если говорить о литературе, Виктор Гюго, Оноре де Бальзак, без этих имен человеческая цивилизация невозможна. Кино — это Луи де Фюнес, Жан-Поль Бельмондо, Ален Делон и многие-многие-многие. Конечно, эстрада, Мирей Матье, Джо де Сен, Шарль Азнавур. К сожалению, в этом году, в 2018 году, 1 октября, великий шансонье Шарль Азнавур ушел из жизни. Я хочу спросить Гийома, did you know Charles Aznavour? What do you think about his song? How do you understand and feel his chanson? For me, Charles Aznavour is one of the greatest poets in France. Alors pour moi, Charles Aznavour, c'est un des plus grands poètes de notre temps. Et puis Для меня Шарль Азнавур это великий поэт нашего времени. C'est avec une grande tristesse que j'ai appris sa mort. Это большая потеря и большая печаль, что мы его потеряли. C'est quelqu'un qui est devenu maître de son destin. Он стал как бы мэтром в своей судьбе, стал настоящим. Il a écrit plus de 1200 chansons. Он написал более 200 песен. Et pour moi, c'est un ambassadeur de la langue française dans le monde. И для меня это посол французского языка в мире. Comme on a eu Maurice Chevalier, Yves Montand, qui étaient des ambassadeurs de la langue française. Послы французского языка. Donc c'est une grande perte pour А он, можно сказать, дедушка для France, quoi. Для Франции, да, И pour это l'Arménie великий, aussi. Конечно, и для Армении, конечно. Да, я хочу напомнить нашим зрителям, что Шарль Азнавур, к сожалению, величайший шансонье, ушел из жизни в этом году, 1 октября, на 95-м году жизни. 5 октября в доме инвалидов в Париже, La Maison des Invalides, правильно? Да, инвалиды.
прошла траурная церемония с участием президентов Франции и Армении, потому что Шарль Азнавур был почетным послом Армении в ЮНЕСКО. Ему установлен памятник в городе Гюмри. Также он национальный герой Республики Армении. И в 1988 году, после страшного землетрясения в Спитаке, Шарль Азнавур основал благотворительную ассоциацию «Азнавур для Армении», и он собрал 90 самых известных певцов Франции, и они приняли участие в записи видеоклипа. Я могу ошибиться, «Pour toi Arménie». Для тебя Армения. Для тебя Армения. Do you know something about this song, «Pour toi Arménie»? Je sais qu'il a toujours été investi d'une mission. Он всегда представлял некую миссию. Il a chanté pour Haïti aussi, le pays Haïti. C'était quelqu'un d'une grande générosité. C'était pas seulement l'Arménie, mais pour le monde entier. В общем-то, для всего мира, он не только для Армении, он был всегда. Pour la ville d'Haïti aussi, le pays d'Haïti. Il a fait тоже beaucoup de concerts caritatifs aussi. Много дал концертов, огромное количество. Лен, я думаю, вы простите, что я сейчас говорю с Гийомом о его творчестве. Я очень рада. Да, потому этому. что, все-таки гость из Франции. Гийом, безусловно. скажите, пожалуйста, ваше творчество, оно чему посвящено? О чем вы пишете стихи? Чему посвящены ваши песни? Vos chansons, Guillaume, et vos poésies, à quoi elles consacrées? Alors ma poésie peut être réaliste, Мои стихи могут быть реалистичными, avec des mots simples, с простыми словами, comme la poésie de Jacques Prévert. как стихи Жака Tout le Prévert. monde peut lire cette poésie, Каждый может прочесть tous les milieux мои sociaux. стихи, любые слои общества, Et il y a une poésie plus surréelle, более сюрреальные, qui fait appel au monde invisible, on va dire, которые призывают к другим, можно сказать, каким-то мирам. en fonction des... Аудитория основная, кто вас слушает? Votre auditoire. Tout type de public, en fait. В общем-то, для всех. Ça peut être les enfants, Это могут les быть personnes âgées. как и дети, так и пожилые люди. Parce que quand on est jeune, on écoute la musique. Потому что когда ты молод, ты Puis слушаешь avec музыку, l'âge, on écoute plus les mots, en fait. а с возрастом ты больше слушаешь слова. Да, вы достаточно молодой человек, несмотря на седину в бороде. Assez jeune, Очень импозантный человек, malgré понятно, гость из Франции. Но я лично вырос на музыке тяжелый рок. Это Deep Purple, Led Zeppelin, Pink Floyd, Queen. Это моя музыка, на которой я вырос. Я очень люблю шансон, городской шансон. Я очень люблю песни... Jim Morrison? Yes, Jim Morrison, of course, The Beatles. Yes, but... Какую музыку вы любили, когда были молодым, когда были тинейджером? Quand tu étais jeune, quelle musique tu préférais? J'écoutais beaucoup Tito Cotugno, Я очень много слушал Тото qui a écrit les plus grands hits de Joe Dassin. который написал для Джо Et Дассена si tu самые n'existais большие. pas, l'été indien. Si tu n'existais pas. Voilà, et puis surtout j'aime beaucoup Mouloudji, Georges Brassens. Ну Особенно я напойте, люблю- ну пожалуйста, я on прошу. chantait un peu à Si tu n'existais Hein? Et si tu Tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. О, Мари, я обожаю, это здорово, это великолепно. Скажите, пожалуйста, а Дидье Муруани вы слушали? Oui, bien sûr, Marouani, Space. Конечно, yes. конечно, тоже. Marouani is a great composer. Ага. And I like his approach of music. J'aime son approche de la musique en fait. Я люблю его как принадлежность к музыке. Его. Il a retransmis un concert où quelqu'un était dans l'espace et jouait du piano. Quelqu'un était dans l'espace, Ага. jouait du piano. Quelqu'un était... Il y avait un concert, un live, et quelqu'un jouait du piano dans une navette Он spatiale. играл на Да-да-да. лучиках, Voilà. лазерных Да. лучиках играл. Voilà. Non, non, Мы c'est- все помним эту картинку, когда Дидье Муруани давал концерты в Москве, у него шли лазерные лучи вверх, и он как на пианино, как на пиано играл пальцами, и была чарующая музыка, это было потрясающе, конечно. Лена, расскажите, пожалуйста, вы актриса театра и кино, вы работали в таких известных театрах, как МХАТ, студия Олега Табакова. В данный момент чем вы заняты? Я все так же работаю в театре, и это главная моя работа. Вот. Но я также
участвую в различных российских, международных проектах. Я очень люблю Францию и там часто бываю. Вы не одиноки Да. в этой любви. Вот. Также я очень люблю петь и читать мемона. В театре вы разные поете во время спектакля? Конечно, но в спектакле, безусловно, ну и отдельно. И отдельно концерты и французские Вот таким песни. образом я хочу спросить, ваша творческая линия переплелась с линией Гийома. Как это получилось? Почему вы вместе? Наверное, это вот так было суждено. Вам комфортно вместе? Очень. Ну, говорю за нас двоих, потому Да, что да. не сомневаюсь, что Гийом... Да. Est-ce que tu aimes chanter et travailler avec moi? Bien sûr, parce que pour moi, tu as beaucoup de sensibilité. Ну, начинает меня хвалить. Он считает, что вот у меня много Et чувства. tu représentes tu représentes l'âme russe, Ты представляешь истинно mais avec русскую душу le parfum français, quoi. с ароматом Франции. Merci beaucoup. Я могу сказать, в свою очередь... Et puis tu travailles Да. dur aussi. Tu es issu d'une famille d'artistes. Merci beaucoup. Non, mais il faut le dire. Ну, я просто из актерской Ton семьи, papa faisait поэтому... partie, это et c'est всё. important la Папа, transmission. мама, и поэтому это все, конечно, перешло. Я хочу сказать, в свою очередь, про Гийома, что он, как раз, будучи французом, истинным парижанином, да, он как-то удивительно имеет такое сочетание русской натуры, непонятно откуда взявшейся русской души, такой какой-то доброты, такой необыкновенной... Лена, ну французы чрезвычайно веселые люди. Они Чрезвычайно. очень юморные, они очень легкие, гостеприимные, хлебосольные. Это ли не лучшие черты и русского характера? Да, в этом мы похожи. я Do you думаю. understand me? Oui, je comprends. Вы знаете, Гийом, я когда был студентом Московского университета, нас осенью возили на поля убирать картошку. Oui, c'était la pratique. И ramasser le мы pomme de жили terre в совхозе dans les champs. Бородино, Et nous avons где habité dans le- состоялась битва между совхоз. французскими войсками в 1812 году, Наполеон à и русские Borodino. кутузы. И C'est там, l'endroit. и там Et стоит là-bas, памятник il y a le monument павшим французам. pour les Памятник. Français qui étaient И morts. русские люди, крестьяне, приходят и кладут туда Et les венки. gens russes arrivent et apportent des fleurs Они pour les отдают Français. честь и знак уважения павшим французам, которые, в les общем-то, пришли Français. завоевывать Россию. Qui voulaient. И для меня это очень знаково, что Pour moi, вот эта русская душа, французам pour moi c'est quelque знакомо это chose, c'est le чувство? truc, parce que c'est l'âme russe. Est-ce que pour les Français, c'est typique ou pas? Pour moi, Napoléon n'aurait pas dû venir avec les armes en Russie. Napoléon n'aurait pas dû venir en Russie avec les armes. Наполеон не пришел бы в Россию для меня с оружием. Il a fait une erreur pour moi. На мой взгляд, он совершил ужасную вещь. Il aurait dû rechercher l'amitié. Он должен был прийти с дружбой. D'abord l'amitié. Да, мы сейчас говорим не о политике, Maintenant, nous не ne о parlons Наполеоне, pas мы de la говорим politique, о de Napoléon. несчастных французах, которые Ну, погибли на русском поле. Bien sûr, je comprends. Nous parlons des gens Le, français le qui Normandie étaient morts Niemen, sur les champs. le Normandie Niemen, pour moi, c'est la plus belle histoire Нормандия-Неман для меня, например, это очень de красивая l'amitié история franco-russe. именно дружбы франко-русской. Тогда я хочу рассказать ничего, что я о себе. Прекрасно. Я очень много работал на большом телевидении, на государственном J'ai телевидении travaillé Советского pendant Союза. longtemps au télé, И grand télé однажды de школьники soviétique. в лесах под Москвой Et un jour, les в écoliers болоте dans les forêts обнаружили près самолет. de Moscou ils ont trouvé l'avion. И я делал об этом фильм. Et j'ai Болото, fait le film. болото Ça. осушили, и оттуда достали самолет и останки летчика. Et on a trouvé cet avion. Это оказался, Et le pilote qui était это оказался était летчик mort. Нормандии Et Неман, c'était le pilote барон de де Normandie. Форш. Voilà, baron de Forge. И мы связались с родственниками, они приехали, мы отдали им останки. Nous avons invité Это было очень для les меня proches, de волнительное чувство, C'était- и я даже плакал. Это было очень, Moi, je очень трогательно. pleurait было. même. Tu dis que le dernier mécanicien, Последний le механик, dernier survivant du Normandie Niemen, который остался жив, c'est un ami à moi qui это s'appelle мой друг André Perroni.
Андрей Перонич. Видите, как мы, когда готовились к этому интервью, думали, ну о чем мы будем здесь говорить? У нас криминальная студия, у нас не криминальная, а студия криминальных тем. Мы обсуждаем юридические вопросы, криминальные вопросы. И вдруг, ну о чем мы будем? Оказывается, посмотрите, как все переплелось в этом мире. Гийом, давайте теперь поговорим, очень интересно. Вы не только певец, композитор, вы и посол русского языка. Расскажите, что это, какая миссия на вас возложена? En France, est-ce que vous pouvez raconter quelle est cette mission pour vous? Je dois organiser prochainement Скоро я должен организовать un concert à Nice концерт в Ницце, où tu vas venir, tu es invité. Приглашает тоже Et меня. nous faisons la projection d'un film И мы будем представлять фильм, qui parle de l'histoire du cinéma français. который рассказывает об истории французского кино. De 1920 à 1928, С 1920 по 1928 год la société de production Albatros продюсерское, да, Albatros объединение, которое называется Альбатрос, a fait les plus grands chefs-d'œuvre du cinéma français. создал самые большие шедевры Le во cinéma французском кино. muet, avec Mosjoukine. Немое кино с актером Маджукиным. Donc nous aurons Vladimir Fedorovski qui va venir, И к нам приедет Владимир Федоровский, это актер Robert Hossein, Робер Хосен. et nous ferons un récital. И у нас будут чтения некие декламации, рассказы. Et mon souhait après, Concert. c'est que d'avoir une tournée ici en Russie avec le И projet потом мы Albatros. планируем с этим проектом «Альбатрос» гастролировать в Россию. Это очень интересно. Ça, c'est très intéressant. Я знаю, что вы уже сотрудничали вместе с русскими актерами, с Дмитрием Дюжевым Je и sais с que vous travaillez Маховиковым. avec, Дмитрий Значит, Дюжев и что вы Маховиков. делали? Что вы Qu'est-ce que пели, vous faisiez? играли Qu'est-ce в que vous кино? chantez? Vous tournez au cinéma? Notre première rencontre date de 2016, Первая встреча была в 2016 году, où j'ai eu la chance d'être invité где я имел à честь chanter au Kremlin. быть приглашенным в Кремль. Et j'ai chanté avec Dimitri Doujev justement le Я- Normandie-Niemen. И я пел с Дмитрием Дюжевым «Нормандию Неман», именно как раз эту песню. Удивительно. Et ce qui me plaît, c'est que c'est quelqu'un qui a beaucoup d'humilité. И что мне Humilité. особенно понравилось, что этот человек, он очень искренний. Et on a beaucoup répété pour cette chanson, c'était И мы important. много репетировали эту песню. Et c'est un excellent acteur, Он un потрясающий актер, chanteur, interprète. певец. J'ai eu la chance d'être Исполнитель. invité au Kremlin aussi pour sa soirée, pour fêter son anniversaire. И потом я был приглашен на его день La salle рождения. était pleine et Зал был полон. vous avez de la Кремль. chance d'avoir autant de talent en Russie. Au И niveau можно было увидеть действительно du истинный cinéma, de la талант. chanson. Il y a une grande école Российский талант, qui mérite d'être connue à l'étranger. который, конечно, заслуживает быть известным в Европе. Да, я за согласен границей. с вами. Дима очень интересный человек. Вы всегда Я с ним правы. очень много работал вместе тоже. Дмитрий, il est très intéressant. Одно время мы на Comme телевидении personne, nous делали avons beaucoup travaillé совместное en шоу, télé, и он был ведущим. Oui. Я его очень хорошо C'est un знаю. amour, on Très dit. bien. C'est un amour. Это любовь. C'est ton amour. Non, c'est un amour de personne. Это любовь для c'est une многих. personne adorable. Я бы еще хотел попросить вас, чтобы вы немножко побольше рассказали о предстоящем шоу в Кремле. Что это будет? Что вы там будете делать? Вот помимо вы будете петь песню, да? Да, Ну, мы что-то будем еще петь песню. поподробнее, Ну, пожалуйста. насчет шоу, мы там будем петь песню, да. Но эта песня действительно очень значима, наверное, именно в это время, своевременно, потому что она посвящена великому Шарлю Азнавуру. Этого достаточно. Ну, думаю, да. Давайте мы скажем еще раз, когда будет концерт. Это будет 28 октября, Так, совсем-совсем вот прям. послезавтра. Да. Да. Так что Так смотрите, что- не пропустите. 28 октября в Кремлевский дворец. Да. Я считаю, что просто все должны встать и пойти, потому что это будет очень интересно, очень трогательно, очень тепло. Ну, к сожалению, время нашего эфира не безгранично. Мне бы хотелось с вами говорить. Я, наверное, хочу последний вопрос задать. Сейчас в Москве похолодало, стало очень холодно и даже неприветливо. Как вы себя здесь ощущаете? Comment vous sentez à Moscou maintenant? Il fait froid, il fait beaucoup Non, plus froid. le temps est merveilleux. De toute façon, il y a un réchauffement du climat. Réchauffement? Le climat, on Ah va ouais. prendre 4 degrés sur l'ensemble du globe
prochainement. Il fait plus chaud. Для ноября месяца это очень жаркая погода. Et j'ai rencontré dans l'avion... Но вот сегодня похолодало. Mais Сегодня, aujourd'hui, il fait сегодня froid. стало il противно. fait, non, il fait bon, ça Aujourd'hui, va. il fait mauvais. Ça va. Нормально. Нормально, Нормально. сама. Просто я был 3 раза во Франции, и каждый раз, Tout когда я был simplement, в Париже, j'étais pendant всегда 3 fois была, en France. знаете, Et Гийом, chaque такая fois, à Paris, поэтическая, c'était- звенящая осень. c'était l'automne poétique. Et Золотые l'automne листья avec des каштанов, feuilles, запахи, солнце, jaunes. C'était le soleil Нотр-Дам-де-Пари, Notre-Dame-de-Paris. и все это набережная Et tout Сены, ça était près de la баржи. Seine. И все это вот для меня соединилось. Мне кажется, что в Париже Il всегда me сухая, semble qu'à золотая Paris, осень. c'est toujours l'automne avec un très Dans la beau lumière temps. du soleil levant, je traversais Paris, les yeux ébahis. Boulevard Saint-Martin passant par la porte Saint-Denis, carrefour chaussée d'Antin, plus loin périphérie. Сен-Дени понял. Paris, forteresse intérieure qui réchauffe mon cœur. Paris sans cesse en mutation fait sa révolution. Paris résiste contre le pessimisme d'un Paris architectural expérimental. Paris résiste, la référence des surréalistes. Au détour du trottoir, au détour d'une gare, je déboule la rue, fuis sur les boulevards. Paris, sublime tes monuments. Paris, sublime ton feu ardent. Он прочитал замечательное стихотворение о Париже, и он говорит, что Париж в его сердце, Париж в разных совершенно ипостасях, и в поэтической, и в романтической, и в революционной, и все это он видит, когда он идет по Парижу. Безусловно. Я целиком полностью согласен с нашим гостем. Друзья мои, я благодарю вас за то, что вы приехали к нам. Вы в нашу студию привнесли тепло, сердце, романтизм Франции и любовь. Это очень важно. Je Это suis очень très важно. heureux de vous rencontrer aujourd'hui ici. Moi aussi. Oui, et vous êtes apporté le cœur, l'âme, la chaleur et l'amour. Mais Merci. tu dis merci à la Russie Спасибо России, d'avoir autant de talent. что она имеет Et столько pour moi, талантов. c'est un pays d'avenir. И для меня это страна будущего. Спасибо. Спасибо. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Спасибо.